Канон священномученику Игнатию Богоносцу. Песнь победную поим Всебогу сотворившему дивные чудеса мышцу высокую и спасшему Израиля, яко прославися. Свету празднующую душу едим всемученик Игнатий священно созывает Церковь Христова на страдания его многопеты. Светильник пресветлейшей Церкви с Игнатий, просвещающий все земные концы и западные озаряющие от востока прише. Павлову подобася по местам бедам Игнатий, и союзник нестюживыйся утверждает песни частными Церкви Христовы. Славную память твою все поем, все блажение Игнатия и песни почитаем, венчавшего твой всечестный верх богоблажения. Да стружается плоть моя, кровь, да льется желанием, чусика зверем готов. К сомлению украшен, к огню, к вечу, к снедению мученик вопияше. Едеме украсися, Ефраба, бы создателю, готовися родитеся, хотящая девы матери. Вертепе, Вифлеемсте, за благоутробие многое. Камень его же непригоши, зиждущийся бысть в главу угла. То есть камень на нем же утвердит Церковь Христос, южат язык искупи. Образ священного страдания показал еси. Отче, столб терпения и мужества, и столб Церкви, веры, утверждения, и добродетели, предписания, страдания частными венчавыся во Христе. Воистину те заименито нарекался еси Богоносец Отче. Младенец бы еще возрастом сына рук носим Господа поставился еси, возглашающего к нам будете мне яко отроча сие. Пшеница чистая Божья есть, а вопиял еси очи чуся, от зверей дивных смолитесь, да сокрушитесь мое тело, да снидеся удеса мои снить, да буду зверем, да Богу через склеп явлюся. Странное мучение тризнище, терпеливее, совершивайся, чудно паче всех препредставивших мужеству. Показавайся любовью, разжигая мне ослабленного речения, якоже бы огонь твою вожженную душу. Огорей присно духом священномученик, взываши с любовью посреди. Бед креста гоню, радуйся Христу, сраспинаюся. Живу же не к тому, ба живет же глаголит во мне един Христос. Гряди Исаева записи, дева и мать в чреве избавителя мира, и родит вертепе, и будет имя рождаемого Иисус Бог с нами, Иммануил Саваоф. Рукополагаем от Христа Бога, просветилась и священную твою одежду, свидетельство истины получив богоносне, звери бы раздражились от мира, отлучить и тебя Павлу подобяся. Чудному апостолу тем же и время скончавайся, очень достойно мученичи. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, от востока высияв века же звезда, и лучами словеса заря мир просветилась и тьму отогнавайся. И яко пою течение доблести совершилось, и против победы в языцах же и гряди. От ниди же яко пшеница, звери зубы, сомлейся, если блажение приношение Господу твоему богоносне Игнатию. Молись Христу Богу прегрешение, разрешение, даровать чтущим любовью святую память твою. Ныне пресный во веки веков, аминь, из чрева прежде века от отца воссияв на слиянии, славе Божией бессемейно предвиде. От твоей утробы пречистой временами последи, возносей же древле люди поползокшегося, и к древней доброте возводя, яко милосердь его же Рождество воинство бесплотных прииду, и человеком поведная тайна высылает славу, взывающую Богу, даровавшему нам мир, разрушившему средостение вражды, яко же изволи. Духом провиди пророче Аввакуме, слове се воплощение проповедал еси, вопияя в них до приближившегося лета, познаешь в них да прийти времени покажешься, слава силе твоей, Господи. Уяснился заре страдания твоих землю священий Игнатий,
Узник явився, Бога Солнца, лучами мучений вечер от востока весь уясняя, просветил еси. Яко же Павел связан с верми словесными, в ремтеково сигнатий мудрый, но не пристало сей связан с и утверждает церкви, посылая во все грады всем Христом иерархом дерзати. Христос чуся быть и Христа единого жива, весь бы Христов есть. Вопиялся страдальче того гоню, того уйти, достигнуть, и сего ради огонь и меч и звери. Все терплю, да получу, еже жити. Сладка мне скорбь любезного за же желаемого. Вопиял еси страдальче, гонениями слаждая отечество. И сомление мое паче всякого веселья, болезни паче всякого здравия телесного. Зверей мне дади буст уста заклания, чревы гроби вопиялся страдальче. Никто же достужает, никто же мне сокрушает крепость, ась бы чуся, сомлетися. Яко же пшеницы и хлеб обрестися, Богу чить. Вертепе землением родите нас ради Бог, си изволил еси. Обнищав Боже нашу нищетою за милосердие с девы проше, воплошен прибыв един сын из отца матери. Твой мир дашь нам, Сыне Божий, иного бы разве тебе Бога не знаем, имя Твое именуем, яко Бог живых и мертвых еси. Таков-то подобавший мудрый архиерей, преподобен верен, не скверен, не злобив, вопиял Павел, предписано священный образ священных твоих нравов. Связан от Вадим пострадать, архиерей узник Христов Игнатий, писался церкви и градом, утверждаемся во исповедании. Павел в исправлении проревновал Бога, честил все его беды, претерпелся священному ученичи досточудне. Восточной светлости и вечерней звезду желаний, бретеси Павлу музы имей на руках. Мир аптекова и сей священномученичи, да благоявление священни твоими страданиями явишися все. Поем подвиги твои чествуй, узыка и ждения и псалмы. Перс чествуем твоих мощей, яко ароматы мира помазанную мученичи священни твоими страданиями. Бог человеком подобен быв из тебе, младенец нас ради рождается, Бога невесты, и пребывает весь неизменен, во плоти видитеся, Бог во человечися. Пророка Иона, подражая вопию живот мой, блажеству води истли и спаси мя. Спаси мира зовуще, слава тебе. Яко воистину желаю, возлюбив неуклонный огонь, ниже к нему воспалив разумне, Игнатий воды милый, си в тебе живущий глаголище, свидетельство твоей совести исполняй, не удалився, если зря звери стремления, не устрашился, если яко же пшеница, хотя членов сомлетися. Долгое твое гонение, нерешимые узы, еже время терзания, огонь гонителя в ничто же вменялися, священномученичи за твоего рачителя, вельми горе страдальче, любови Христове, как не искушение, как на рассудстве не потекал еси. Он уже постигнуть и сущего рачителя. Ощепилися Христову чашу жажда, но прибылися присны, еже пострадать и паче, еже жити, и вопиялися ничтожим не сия. Еже получите ми, еже жите, украсися Вифлееме, готовися Ефрафу, без матери, бо от отца и без отца матери, чрево носится и рождающийся пасены. Светлых подвиг твоих светоносный день проповедует всем вертепе рожденному. Сего бы жажда от любви насладитесь и почался, от зверей сненен быть, и сего ради богоносец на рековисе, Игнатий всемудрый. Авраама бы иногда сына жиряша заклане, предвоображаюся содержащего, ныне вертепе чащегося родитеся. Ты же, Богомудрый, всего принесу, если тебе самого, якоже, за колени и зверей снеть бы.
Пшеница чисто явился и сизиждителя твоему в жизницах небесных, личную воистину, и твое вречение наслаждающееся, его же ради весь мир оставив богоносец на реку Осиси Игнатии всемудре, сущим пищеотроком твоим спаси, не прикоснусь, а не жестужи огонь, когда три як и един не устыпаях и благословлях его волище, благословен Бог Отец наши, не имелось огня любовещина в тебе, Игнатия, воду же живопачьи глаголище, воду зовущий, гляди в отцу, воду текущую от жизни в жизнь приводящую нас. Звери зуба Гоголя да будет мне меч, оружие, заклание, гроб же мне львов утробы да буду, и огонь да пояс мне прежде тли кожные останки. Мне сладка смерть, глаголит сладка мне все труду болезненные, звери радостней. Огонь сироса мне истящий же жить, и воздержу тем же чусь умреть, и даже иву со Христом. Еже жить мне есть речительно в телесе Духом Божите, желая мне же ежить, и Христос божественное рачительство. К нему иду, того глаголит, люблю того поучить и надеюсь. Пророком древле пререченный, приблажившийся мне младенец из девы родшийся, радуется Адама праматья ей во болезни, разрешися и слекомствует Давид, рождающий отец. Его же ужасается ангелы, вся воинство, яко Творце Господа, пойте священницы, прославите отрыцы, благословите людей, превозносите во все веки. Пед будь Игнатий божественный, рису губовичам, яко мученик и пасты, страдав буси за любовь Божью, желая бы жила быть и пострадать, не отшадшися. Течение веры, яко солнце, землю, доблесть, не протекаюся от конец небесе. И зашед незаходимо от земли, как Христо блиставший миру свет нетления. Жажда и чаша страсти Христова связан текл еси. Игнатий мудрый достиг тризнища не пристал еси, вопие жажду жаждать Христа вовеки. О любви теплоты божественного рачения, желанием распятися, и доживет рачителя, жаждет, езди вождаждеся, и любит, еже любитеся. За еже паки жить, умреть и произволяй. Перст отложив невещественных сущему уму, переуси желая рачителя, то бы сипристные желания истинно мудрости жизнь бывшей. Звезда восия Христос от Иакова и Волсви стекается во град Вифлеем Петей. Чествуйте и поклонитесь ему рожденному из ложа Сын Чистая Богородицы. Живоприемный источник, преснотекущий, светоносный светильник благодати, храм одушевленный, сень пречистой небесей, земли пространнейшей Богородицы, верней величая. Презиратель дольних Игнатий, служитель вышних тайн, яко службу непорочно совершая, совершая в священно действует себе самого мучения. И к зверем и огню готовитесь, еже по образу любия одеятесь, и ветхие образы изменил еси. Тем же новостью, а не ветхостью первообразного зрака, первую доброту восприем Христова совотворяющийся. Священную твою одежду, священнище, священно соделывайся страдания твои. Тем же и венец губ восприем с мученики, поеши и пастыри, священномученики Христа Бога нашего. Пшеница Божия чистая, из благого еси, из урубы зверемелись, и до хлеба до священно совершая. Рачителей Бога очищен, и Божий, любая умрите, не отрицаюся. Неприступным светом осеваемо в вышних обителях водворяйся, священник Игнатий, Богу изиждителя твоему. О стаде твоем всем моляйся, неоскудно, не пристояй, молимся. Радуйся, чистая Божий граде, одушевленно мне же Бог, местися, благоволи. Не оставь львогорник тебе сниди, яко дождь на землю, Богородительницы, и в ограде Вифлееме младенец рождающийся. Слово пребезначальное Божие мудрость, неизреченной благостью земным приобщився. Уча древле люди на руках держащие те Игнатия, богоносие, возе же жив. Мучение прищел все страдания, радуйся. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и на ней пресно, и во веки веков. Аминь. Украсися Вифлееме новое жилище, ясный вертеп пастыри сонмище. Во свят востоков в него предварите звезды светлостью,
Дева Боже Всесовершенного, яко младенца в том рождает. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради Пречистой Твоей Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Царю Небесному, Утешителю души истины, и живи с детства и вся исполняй. Сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселись в ны, и очисти на от всякие скверны, и спаси блажа душу нашу. Святый Боже, святокрепкий, святобессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святокрепкий, святобессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святокрепкий, святобессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наше, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да светится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам дней, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою. Благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко спаса родилася душ наша. Молитва ежедневная святителя Филарета Московского. Господи, не знаю, чего мне просить у тебя, ты один ведаешь, что мне потребно. Ты любишь меня паче, нежели я умею любить себя. Отче, дашь ты рабу твоему, чего я сам просить не умею, не дерзаю просить ни креста, ни утешения, только предстаю пред тобою. Сердце мое тебе отверсто, ты зришь нужды, которых я не знаю. Зри и сотвори по милости твоей, порази и исцели, не изложи и подыми меня. Благоговею и безмолвствую пред твоею святую волею и непостижимыми для меня твоими судьбами. Приношу себя в жертву тебе. Нет у меня другого желания, кроме желания исполнять волю Твою. Научи меня молиться, сам во мне молись. Аминь.